теремочке живет. Кто-кто в невысоком живет. Никого, кроме ветра одного. Я, лягушка-квакушка, я тут буду жить. Thank you.
На зависть твоя борода. Ты слети, мой красавец, сюда. Нет, уж лучше я здесь посижу. На тебя свысока погляжу. У тебя два широких крыла. Ты немного похож. Да не слышу. О чем ты поешь? Говори, на кого я похож? Ты похож на... Ты похож на себя, петуха! Скоро съем я твои потроха! Лиса, за темный лиса, за высокий бой, за сильный лиса.
и умней, даже гораздо лучше дней. Здравствуй, рыжая, очень рад, что тебя вижу я. Хочешь вкусно пообедать, пирогов со мной отведать? Вот здорово! Да меня с тобой не пустят на порог. Крепко заперты ворота на замок. Красная бородка, важная походка. Пустите меня к себе жить, буду вам честно служить. А что ты умеешь делать? Ловить мышат, давить лягушат, ежей тушить, петухов потушить. Ну, мы тебя не пустим. Па! Если дружно мы
мы навалимся втроем. Мы тесовые ворота отопрем. Вперед, назад, идет на улад. Все на двор! Под воротню лезет вор! Почему взбесился волк? Отчего он убежал? Ты слегка его прижал, оттого и убежал.
слышали, волк и медведь, чтоб от этого стука лиса уходила подальше в леса.